Привет, ребята! Это вторая часть Cat Peace. Простите, что в первой части был очень плохой звук. Я выключил звук в игре, поэтому все нормально теперь. Меня вы должны хорошо слышать. Я зараз отак вот подставлю микрофон, и так вы должны меня дуже хорошо слышать. Ну, наверное. Но это не точно. Да. Вот такие пироги. Пошли, Женя. Чем будем Да, сегодня заниматься? вот смотри. Что, будем прокачиваться опять, как в прошлой части? Да, смотри, возьми квесты. Та я брав уже 5. А який мені треба левел до следующих квестів і так далі? Скажи. 3000 нужен. Блін, 3000, мені так лень. Я нашел фрукт под деревом. Матер, Я Боже. под деревом. А вони що, спавняться? Самі? Женя, відійди, Конечно. в тебе телефон взорветься. У мене теж комп, в мене ході комп, ну в мене він зараз теж. Йому не хорошо. Я би так сказав. Все. Вот такие пироги. Так. Кстати, ребята, у нас и с Женей была такая еще история, когда у меня еще не было YouTube канала. Мы играли в якусь там игру, и Женя просто постоянно спамив в реальной жизни. Вот такие пироги, вот такие пироги, вот такие пироги, вот такие пироги. Вот, это интересный факт от меня. Про Женю. Про меня. Да. Чтобы вам вот не просто... было так скучно, просто смотреть, как меня прокачивает Женя. Вообще-то я тебя не прокачиваю. Ты меня прокачиваешь. Но... Вообще-то ты меня... да? А що ти мені раніше не сказав, що ти мене не прокачуєш? Я думав, ти мене прокачуєш, а ти мене не прокачуєш. Бо в тебе лагає, бо в мене лагає із-за тебе. Та я ладно, тоді нормально, тоді хорошо. Все. Ні, в мене теж лагає, в мене... Ну хоча б фрукти вибивай, чуєш? Щас, я хочу 3000 левел. Я не буду вибивати фрукти, поки в мене не буде 3000 левела. Кстати, ребята, Женя нашел здесь такую вот пасхалку, что скоро, наверное, будет третье обновление. Ща, я зараз переведу, что здесь написано через телефончик. Бо я по-английски не шарю вообще. Так, это уже идет обновление 3. Скоро будет третье обновление, Женя. Да. Ну, короче, у меня там... Вот такие пироги. Все в тебе, все. ГГшечка? Да, я понял, что в тебе ГГшечка. Вот такие пироги. Женя. Конечно, ГГшечка. Все в тебе. Алло. В тебе все подохло, да. Вот такие пироги. Нет. Мать, ты носишься. Женя, а расскажи тоже щось, чтобы подписчикам не было. Смотрите, подписчики, вот я вам сейчас расскажу. Максим, пошли за мной. Где? А где ты? А я родился. Ну вот, там, где базучку, которую ты купил. Смотри, всем вот этим подписчики, смотрите, тут можно купить базуку вот этого челика за 1000 вот этих гелий. У этого челика Зора, ну, у него купить можно за 100 000 тройную катану, короче, в общем, там мечи. Купить катану. Вот этого еще... Мені купить катану.
Как хочешь, можешь куплять, можешь не куплять. Вот этого челика тут продается тоже пальто, а тут за диаманты можно купить и крутые шмотки, например, как у нас с Максимом. У нас, например, шмотка, которая стоит 7000. А я пока что понюхаю подписчиков. И она нам дает 3 миллиона бель. Только мне Вот всегда эти не везет хпшки. на вот эти вот фрукты. Вот я зараз виб'ю або анкамонку, або рарку, або камонку. Да, комонка. Спасибо, Женя. На тобі, да, комонка. Я не знаю, зачем вони тобі, но зачем-то вони тобі нужны. Еще прокрути, и может тебе удача выпадет и лего. Говнище просто выпадает. Понимаешь? Насколько я Ничего. Я с большой вероятностью сразу же мог открыть 2 леги когда-то. Когда-то. Легендарка! И что мне? Покажи. Что это? Кушай. Сразу же кушай. Ты Луфи станешь, это имба. Ням-ням. Все, F-ку нажми, F-ку. И что? Смотри, какой ты стал. И моти быстрей. А я круче, чем ти тепер. Скажи. Там, блин, а в тебе что? Уже не... ребята, уже не умер интернет, он скоро может подключиться, а скоро и не может. Вот такие пироги. Жаль, что у него нету дискорда, и мы с ним говорим не через дискорд. Если бы говорили через дискорд, было бы намного лучше. А так у него нету дискорда, поэтому через этот тупой просто вайбер. Вот теперь ему нужно звонить. Вот такие пироги. Вот такие пироги. А пока что, пока Жени нету, я Луфи, у которого походу шизофрения, потому что у меня лицо так себе. Так, что я могу? Я могу сделать... и что это? И что это за говнище? Так у него говно атаки. А нет, я ошибался. Алло, Женя, подписчики тебя ждут. У тебя нет? Да, Максим, давай по звонку просто так, просто у меня там... Мы с подписчиками тебя ждали півчаса. Чого ти так долго? Понимаете, у меня интернет просто вылетел. Давай, Максим, сбрось трубку и позвони мне через обычный. Ты сбрось. Я зараз Окей. не могу. Теперь мы с Женей будем общаться по чату, потому что у нее сдох интернет. Вот такие пироги, как говорится. А другого и говорится и не может. Потому что вот такие пироги. Да. Це він. Ай-яй-яй. Ах ти. Мне. Иди. Ну все, и попочка. А что буде, если... А я не, він больно б'ється, ладно. Ага. А все, як это помню. Так. 500. Ага, зашов. Вот такие пироги. Ну а чё? Он в чат будет писать что-то. Сейчас. Где? А где он? А где он? А где он? А вот реально, я знаю, что он на сервере, но где он именно? Этого никто уже не знает. О,
сейчас попросим Женю рассказать вам шуточку. Сейчас, подождите, ребят. Давай, Женя, шуточку надо. Сейчас нужно ему позвонить, потому что он просит. Вот такие пироги. Что он хочет, я не понимаю. Трудное яйцо. Так, что-то Женя, что-то у него, походу, какие-то проблемы по... Ща, ага, значит по вайберу. Короче, да, начнем звонить по вайберу. Так. Ну, а пока що я буду робити? Буду апать левел. Да, ребята? Наверное, да. Потому что я вас не слышу. А, жаль, так бы пообщались. Алло, да, Женя. А ты же казал без звонка. Кстати, подписчики над этим наблюдали. Смотрите, подписчики, я могу только немножко помочь. Що? Женя. Алло, Алло, да. алло. Шутку Алло. розкажи якусь, любу шутку, просто щоб була вона шуткою. Реально, було скучно нам, і підписчикам, і мені. Поэтому шутку зморози якусь. Смотри, подписчики, почему Макс еще не докачался до такого левела, как почти я? Потому что у меня 2000, кстати, я почти докачался. Поэтому... Нет. Сначала, когда я качался, у меня был тогда еще 1000 левел, или 2000, или 3000. И я уже начинал качаться на таких челиков, которые Максим даже и не знал. Так покажи, де вони. И вот смотрите, Макс был и не таким прокачанным, как я, но сейчас я ему могу показать. И он станет сильнейшим. Прокачанный. Женя, зато в других играх я настолько прокачанный. Кстати, Я знаю, я знаю, поехали. Че поехали? Ты где? Куда? В мене тільки двох ти. А де ти? О, подожди, я знайшов якусь штуку тут. Ага, event cooldown. А ти де? Иду. Все, я біля івента, да. Ай, я застрял. Пошли туда. Что ты такой быстрый? Ну, это фрукт света. Все, я пришел. Чего ты ожидал? Алло, ты где? Да, все, я на каком-то острове, тут якісь телеки. Ай, больно. А, так вони слабі, тільки за них просто більше дають сетів. Ты где? Я на якомусь острові. Там написано Рыбачий остров. І що, де написано? Я ніде не бачу, значить этого не було. Остров Рыбака. Пошли, Чому Макс. такі слабі? Поехали. За мной, если ты хочешь босса одолеть. Тебе первые баунти дадут. Это босс? Да, бей. Так я просто так можу зробити. А чому він такий слабий? Хочешь еще, ну, нормального покажу? Давай. Поехали. Ты где?
Тоді, Вниз опустись ко мне. пока мы будем, пока мы будем ехать, то я пока что расскажу подписчикам всякие же дела, которые у нас происходили. Вот, например, Блейдбол, да, ивент. Блейдболе. Да. Мы играли с Максимом, там Да. был Серпент Драгон такой, челик, короче. Было такое, только мне выпадают только повторки, а же не всякие мега крутые штуки. Ну да, у меня меч предельно тоже крутой. Вот этого челика ты сможешь вынести? Шкелета такого. Да, много ударов. Все, поехали на морской вот этот остров. А тут є теж якийсь бос на морському? Да, тут 2 босса вообще-то. Покажи. А на них якісь аксесуари? Наверх випадають? самый, поднимись наверх и наверх самый. А ці? Да, вот эти. Винес одного чи вже зразу двох? А де другий? Вот тут. Вот тут. Кстати, с него выпадает такая, ну, короче, штучка такая. Кофточка, як в мене в Блоксферіті. А ну еще покоцай Та этого вони босса. слабі, дай нормальних ботів. Ты питати боссів, яких ти не уб'єш? Да, я хочу босів, яких я не вб'ю. Ладно, в чем логика, чем ты их убьешь? Ладно, поехали. Сейчас, подожди, прокачаю. Фрукт качай. Все, у мене фрукт на 10к. Це нормально? Тепер чуть-чуть. Ну, у меня 100к, понимаешь, Я у меня хпшки 100к. чуть-чуть прокачав. А, у мене мало хп все равно. Пофиг. Все, пошли за мной. Пошли. Кстати, ребята, оставляйте, если я не забуду включить комментарии, если я не забуду включить комментарии, то оставляйте их, лайкайте видео, отправляйте друзьям и смотрите, если захотите, конечно же. Наверх, Если вам наверх понравится поднимись. видео, если вам понравится, ну я пока что у меня плохой микрофон, вот в чем прикол. Вот такие пироги, потому что у меня плохой микрофон. А так все Вот нормально. этот чел. Ребята, а так все нормально, хорошо живем. Оцей чел, то він слабий, чи що, ребят, да? А ні, він сильний, ребята. Ребята, він дуже сильний. А Да. ти його можеш побідити? Да, могу. Хочешь укокошу и тебе отдам. Ой, все, я його зараз уб'ю, доб'ю, як говориться. Ні, він жорсткий чересчур. А, все, більше не наносимо, я його уб'ю. Щас. Ну, бей. Бей. Не, если не промажу. Не, еще чуть-чуть осталось. Еще чуть-чуть. На, еще чуть-чуть. Ти його убив? Ні, дядь, це... Стой, я його сам хочу вбити. Так ти його не уб'єш. Нет, кстати. А, бачиш, як я йому хп, я його вбив. Чи це ти? Тебе би дали попит. Ти в курсі, що А в ти мене би його... любовий фрукт, що в мене говно. Ну, да, говно, но если будет гир 5, Ага. Да. то будет уже лучше, чем был. А вообще тебе нужен ядовитый фрукт. Хочешь, подарю? Женя, запись, наверное, уже минут 20. Поэтому можно... Давай до 30. 30? Окей, если YouTube разрешит. Давай до 25 может. YouTube может попросту не разрешить нам выложить видео. А мы старались. Да, Женя? Да. Хочешь, покажу еще сильнее? Подожди, я хочу сундучок. Ай. Так он вообще очень мало урона наносит, вот этот. Витай. Босс. Это NPC. Це босс, но це босс. Це NPC, но це босс. Фактически. Чи не фактически? Чи в мене... Фактически это босс, потому что за него баунти дают. От іменно, навіть все, не переди мені. Тут. Угу. А можна чуть-чуть послабішого? Ой, да, послабішого босика. Можна? Босика. Ну, помнишь этого фишмена?
то ні, він тут чересчур слабий. Давай чуть. Ну, я на ньому качався і прокачав 10 тисяч левел, і там качав, уже вбивав боса. А Цього. то есть, якщо я прокачаю 10 тисяч левел, то ти мені покажеш, що мені треба зробити? Ну, ти будеш убивати того боса, який, ну, там, То ти. зачем ти убив боса, чи то не бос був? Це, я його не було. А який сильніший, цей бос чи тих два боса? Цей бос, ну, отий бос, отий. Ті два чи оцей, який тут стоїть? Два отих, помниш, які на одній штуці? Там два боса. Вони за них більше дають, чим за цього. На ото, який на небесний остров, за Ні, нього дають більше. за ні, нього це більше. там, де два боса, там, де два. Там, де іменно два боса, не один. Ти показуєш. Ні, менше. О, тоді відійди, пожалуйста. Та відійди. І тут пупа. Все, отпукался. От так от надо было і сразу. Відійди. Я же його не вбиваю. То ти його убив, я все бачу, в мене камера запічить бомба яшечка. За бомба Ще немножко. Дядь, и еще... А мне самое главное фрукт качать, да? Да, главное фрукт скачать. Ну да, фрукты главное качать. Еще, ребята, через 50 минут будет уже 0:00 UTC время. Ну, короче, вы поняли. Ну, да. И у нас будет самый главный подарок в этом сейчас ивенте. Это 10 декабря. Этот... Там будут очень много всяких подарков, Понял. ну там на 10 декабря и все. Типа, там очень будет хорошо. Я уже, да, реально треба заканчивать запись, бо YouTube не разрешить попросту. И мы просто так будем стараться. Все, то есть Давай заканчивай. на третью часть, да? Да, ребята, вы согласны на третью часть? Ну, то есть зробимо ще третю, може там ще четверту, п'яту і так далі. Де будемо заканчувати? Давай на акулі. Чи біля акули? Да. О, О. І так, давай другой стороной, бо там флаг. Итак, ребята, нам нужно уже заканчивать видео, потому что YouTube не разрешит нам его выкласти, и будет очень плохо. Поэтому... Да, и вот, ребята, что Максим Расскажи. добился? Я добился за эту часть 10 миллионов баунти и 5000 левел. Це хорошо. А був в мене Да, это перший. уже хорошо. И мы с Максимом скоро тоже прощаемся. Завтра днем тоже выкладем видео. Да. Уже в 15:00 будет уже 4-я Може часть не в про это. не в 15, в 15 не буде. В 15 десь має в 17, 18, то це як получиться. Так, ну, ребят, давайте. Всем пока.